Стук в окно. Это случилось, когда мне было 7 лет. Я смотрел допоздна мультики, шугаясь от шорохов в коридоре, ведь боялся, что зайдут родители ко мне в комнату и будут меня ругать, потому что я до сих пор не сплю. Вдруг за дверью послышались шаги. Выключив резко телевизор, я затаил дыхание. Вокруг стояла гробовая тишина. «Наверное, показалось», — подумал я, но как только взял пульт, то раздался стук в окно. Посмотрев на него, я увидел какой-то силуэт. Мне стало страшно, потому что я живу на 5-м этаже. Я стоял и молча смотрел на того, кто находится за окном, боясь, что он сейчас ворвется в квартиру. Этот некто вновь постучал, а потом раздался голос. «Мальчик, впусти меня, пожалуйста, мне холодно». Я не на шутку перепугался, аж мурашки по коже пошли. После этой фразы я пулей вылетел из комнаты и побежал к родителям. Мой папа пошел к окну, посмотрел в него, затем заглянул под диван, но ничего не обнаружил. «Тебе, наверное, приснилось», — сказал он. Когда в комнате я остался один, то в окно снова постучали. Я спрятался под одеяло, боясь увидеть тот силуэт, находящийся по ту сторону. Снова раздался голос. «Впусти меня в дом, пожалуйста, мне холодно, мне холодно». Эти голос и стук повторились еще раз, после чего я будто бы отключился. Проснувшись утром, пошел к окну и ужаснулся. На стекле были отпечатки ладоней от грязи. Кто это был? Что ему надо было? Кто-то говорит, что душа искала свой дом, а другие — так в окно стучится смерть. Главное, что я ее не стал впускать. И больше со мной такого не происходило.